дизеля, наверное. Красиво, да? О, да, антиквар. Форд. А этот, наверное, еще рабочий. О, даже есть страховка на нем. FBB. А это уже как музейные. Пожарная машина. Семьдесят пятый год. Экскаватор.
работать это чудо. Давай остановитесь, Танюха. Тихо работает довольно. Алло. Садись, говорит. Сейчас и дошка подъезжает, да. Это Мерс.